Добрый вечер. Сейчас еще подождем чуть-чуть. Если кто-нибудь присоединится к нам, тогда начнем читать. Тема у нас сегодня аускультация и что можно услышать. Так, аускультация. Аускультация у нас является исследованием животных путем выслушивания звуков, мы об этом говорили недавно, которые возникают в органах дыхательной системы, сердечно-сосудистой и пищеварительной. По характеру звуков судят о функциональном и морфологическом состоянии органов. Аускультацию необходимо проводить в закрытом помещении и с максимальной тишиной. Животные при этом должны находиться тоже в как можно в большем и максимальном покое. Различают непосредственную и посредственную аускультацию. Непосредственная аускультация, она проводится ухом, и при исследовании необходимо накрыть тканью, да, и приложить свое ухо. Эта техника используется для крупных животных, ну, для сельского хозяйства в основном. Посредственная аускультация, она уже осуществляется у нас путем фонендоскопа, стетоскопа, позволяет выслушать уже любые органы. Также, в принципе, плотно прилегает к животному. Значит, также есть физиологические и патологические дыхательные шумы. Аускультация легких, она у нас позволяет обнаружить звуковые явления, возникающие в легких при дыхании, и оценить характер, силу и локализацию дыхания. У крупных животных, ну, соответственно, как удобно, так проводят, ну, в основном сейчас применяют все фонендоскоп, да, скоп. Значит, аускультацию рекомендовано начинать с участков, где лучше всего будут прослушиваться дыхательные шумы, а затем переходит уже к местам, где дыхание менее выражено. В каждой точке необходимо прослушивать 3-4 дыхательных движения. Это вдох и выдох. После этого мы фонендоскоп перемещаем уже в другое место. Лучше всего прослушивать в 2 приема дыхательные шумы. Вначале проводит ориентировочную аускультацию с левой и с правой стороны, для того, чтобы получить информацию о состоянии легкого, ну, и наличие каких-либо отклонений. Потом необходимо уже детально выслушать участки, особенно где отмечены у нас патологические звуковые явления, и мы уже предполагаем там изменения какие-то, да, которые были выявлены в результате осмотра, пальпации, перкуссии. При аускультации нам необходимо определить характер как физиологического шума, так и наличие патологических шумов. Значит, к физиологическим дыхательным шумам, да, или основные дыхательные шумы физиологические, это у нас везикулярный и физически бронхиальный. Бронхиальный шум отсутствует у лошадей и верблюдов. Это если у них мы обнаружим бронхиальные шумы, то свидетельствует уже патологии легких. Значит, везикулярное дыхание выслушивается над большей частью поверхности легкого, и его можно назвать еще альвеолярным, так как возникает в альвеолах легкого в результате быстрого расправления их стенок при поступлении воздуха во время вдоха и спада во время выдоха. Стенки альвеол при этом
переходит в напряжение и, колеблясь, производит звук, который характерен для визикулярного дыхания. Визикулярный шум у нас, значит, будет мягким по характеру и напоминает как бы в кафе. Также он прослушивается на протяжении всего периода вдоха и при выдохе только в начале. У здоровых животных визикулярное дыхание в грудной клетке будет прослушиваться не одинаковой силы. Наиболее интенсивно оно прослушивается сразу за лопаткой в средней части легочного поля. У собак и кошек визикулярное дыхание оно наиболее интенсивное и резкое и приближено к бронхиальному дыханию. У молодых животных он более громкий и грубый, чем у взрослых и старых животных. Различают ослабление и усиление визикулярного дыхания. Они также могут быть физиологическими и патологическими. Физиологическое ослабление является следствием ухудшения проводимости звуков. Это может быть при очень большой упитанности животного, при ожирении. Дыхание будет ослаблено, равномерно по всей поверхности легкого. Физиологическое усиление дыхания происходит при физической нагрузке, и у молодых животных. Если у нас происходит патологическое ослабление визикулярного дыхания, то это встречается при заболеваниях не только в легких, но и плевры самой. Значит, ослабление равномерное, если оно выражено, может быть при эмфиземе, так как при эмфиземе снижается эластичность легочной ткани и альвеолы переполняются воздухом. При пневмонии очаговой, в начале также крупозной пневмонии, также будет ослабевать. И если в плевральной полости скапливается жидкость. Ослабление также и постепенно уже ведет к отсутствию визикулярного дыхания, наблюдается при пневмотораксе и при травме грудной клетки, если сломаны ребра. Если происходит патологическое усиление визикулярного дыхания, то это происходит вследствие компенсаторного механизма и происходит при пневмониях также, гидротораксе, гемотораксе. Патологические дыхательные шумы. К ним относятся звуки, которые образуются сверхосновных дыхательных шумов. Различают бронхопульмоторные придаточные шумы, которые образуются в легких, хрипы, крепитация, также это крепитирующие хрипы. Если у нас звук, патологическое бронхиальное дыхание может быть при плевральное также, да, это у нас идет, он будет вызывать шум плеска, как треск. И хрипы также к ним относятся. Значит, бронхопульмональные придаточные, то есть патологические шумы, к ним относят прежде всего хрипы. Соответственно, они образуются в случаях, когда в бронхах, альвеолах, либо в полостях
содержится жидкость. Если нарушается бронхиальная проводимость, это спазм бронхов, либо набухание слизистой оболочки и повреждение стенок альвеол или бронхиол. Тогда будут хрипы выслушиваться, и это называется бронхопульмональные придаточные шумы. Значит, по механизму образования и восприятию, да, звуковому подразделяют хрипы на сухие и влажные. Сухие хрипы, они образуются только в бронхах, возникают, когда просвет бронхов сужается или когда в них меняется секрет, вязкость секрета. Располагается в виде ниточек и пленок. Воздух проходит через участки, значит, бронхов и образует круговороты. И это воспринимается как свист, гудение. Влажные хрипы, они возникают при скоплении в дыхательных путях жидкости бронхиального секрета. Они обусловлены образованием быстро лопающихся воздушных пузырьков, когда воздух проходит через жидкий секрет. Звук сопровождается разрывом пузырьков воздуха на поверхности жидкости, ну и будет появляться как хрипы. Выслушиваются влажные хрипы на вдохе, так как во время вдоха скорость воздушного потока будет выше. В свою очередь сухие хрипы подразделяют на низкие и высокие. Низкие это будут гудящие и жужжащие. Они образуются в крупных и средних бронхах. А высокие это свистящие, которые возникают в мелких бронхах и бронхиолах. Сухие хрипы будут выслушиваться в обеих фазах дыхания, и при вдохе, и при выдохе. После того, если животному дать какую-то физическую нагрузку, то они будут более отчетливо слышны и громче. Значит, при влажных хрипах, да, здесь зависит от величины образующихся пузырьков воздуха и диаметров. Значит, если влажные хрипы возникают в альвеолах, бронхиолах и мельчайших бронхов, то они будут напоминать шум лопающихся пузырьков в газировке. И они называются уже мелкопузырчатыми. Выслушиваются они при пневмонии и также если в легком есть кровь, например, инфаркт легкого. В начале отека легкого они также будут выслушиваться. При образовании влажных хрипов в бронхах и также они воспринимаются как раз-таки шум пузырьков воздуха, который проходит через тонкую соломинку. Если это такие хрипы влажные будут выслушиваться в бронхах среднего уже размера и в мелких полостях, звук через соломку пузырей, они будут называться среднепузырчатыми. Проявляется при пневмонии, которая протекает с образованием абсцессов и также отек легкого. То есть сначала вначале у нас отек легкого мы можем мелкопузырчатые услышать шумы, а потом уже идет среднепузырчатые. Если хрипы будут образовываться в крупных бронхах и легочных кавернах, которые у нас содержат выпускные жидкости, то выслушиваться будут громкие продолжительные звуки. Они называются крупнопузырчатые хрипы. Выявляются они при кровоизлиянии в легкое и макробронхите.
Значит, по течению болезни, да, чем дольше у нас эти хрипы сопровождаются, то характер хрипов, как сухих, так и влажных, он может не изменяться под влиянием кашля и в ходе всего развития патологического процесса. Например, при бронхите могут прослушиваться поочередно сухие и влажные звуки. Звук крепитации. Крепитация – это тот звук, который образуется в альвеолах при воспалении. Он напоминает хруст. Крепитацию выслушивают чаще всего при воспалении легкого. В результате этого стенки альвеол они уплотняются и покрываются изнутри слоем эксудата, который имеет клейкообразную массу. В этом случае тогда на выдохе альвеолы они спадают, ну когда спадают, они склеиваются, а на вдохе разлипание альвеол сопровождается образованием как раз таки своеобразного звука, который будет напоминать треск. И вот они напоминают хруст или потрескивание, крепитирующие звуки, ну, хрипы. Они по своему прослушиванию такие резкие, грубые, можно услышать при эмфиземе легких. При эмфиземе легких происходит повреждение стенок альвеол и бронхиол. Воздух проникает в интерстициальную ткань и пузыри, которые образуются воздуха при выдохе, продвигается уже к корню легкого и разрушает легочную ткань. Если мы слышим крепитирующие хрипы, то это уже наличие тяжелого поражения легкого. Когда делают дифференциальную диагностику, при оценке дифференциальной диагностики влажных и крепитирующих хрипов, следует учитывать некоторые особенности. Первое – это влажные хрипы, они прослушиваются в обе фазы дыхания. Если влажные хрипы, также влажные хрипы могут после кашля ослабевать либо исчезать, и крепитирующие хрипы слышны при выдохе после кашля. После кашля они изменяются. Также крепитация появляется на вдохе. Бронхиальное патологическое дыхание. Значит, причиной таких шумов является уплотнение легочной ткани. У мелких животных, у кошек, собак, может быть физиологическая норма бронхиальная, да, у лошадей, как я выше сказала, это будет патология считаться. Значит, считается это причиной уплотнения легочной ткани, отмечается при эмфиземе и при сужении просвета бронхов. Амфорический дыхательный шум, его обнаруживают при наличии в легких каверн или полостей, которые уже будут превышать диаметр 5-6 сантиметров. Будут иметь гладкие ровные стенки, и они сообщаются, значит, с крупными бронхами. Возникает амфорический дыхательный шум при туберкулезе, гангрене легких и обширных бронхоэктазиях. Он будет напоминать воздух из бутылки, этот шум. Поэтому называется амфорический дыхательный шум. То есть как будто бы вот как бутылка с узким горлышком, да, и представить можно, как воздух подувает, да, через эту бутылку. Такой шум будет.
Экстрапульмональные – это плевральные дыхательные шумы. Еще называется шум трения плевры. Звук образуется между листками патологически измененной плевры при сухом плеврите, резкой сухости плевральных листков из-за быстрой потери жидкости большого количества. Этот шум плевральный, он будет напоминать шум скрипа кожи, либо скрип свежевыпавшего снега. Ну, как снег хрустит, не знаем, в морозную погоду. Это у нас экстрапульмональный шум будет. Значит, это такой шум, при постановке диагноза его будет необходимо дифференцировать от крепитации и влажных мелкопузырчатых хрипов. Значит, как его можно дифференцировать? Шум, значит, трение плевры, он будет слушаться и на вдохе, и на выходе. Слышен под капсулой, сразу прям под капсулой фонендоскопа прямо. И усиливаться он будет, если надавить на фонендоскоп. При незначительном покашле он не изменяется. Также он может сопровождаться сильными болезненными ощущениями. Это шум трения. Шум плеска, если мы слышим, возникает, если в плевральной полости жидкость содержится, либо газ. Он будет у нас отмечаться при гнилостных плевритах, гнойно-гнилостных. Шум легочной фистулы встречается при образовании каверн в легком. Они вскрываются в плевральную полость, и там скапливается жидкость. Такой шум будет напоминать как бульканье, либо крокотание, шум легочной фистулы. Также встречается у лошадей при гангрене. Так, исследования, какие проводят для того, чтобы установить диагноз. Это рентген делают. Значит, на рентгене мы увидим затемнение или просветление легочного поля. Значит, обращать нам нужно внимание на, допустим, если мы увидели какие-то участки затемнения, да, или просветления, то на размеры, на форму, структуру и контрастность. Также ларингоскопию проводят, бронхоскопию, риноскопию. Графические методы – это пневмография, значит, графическая запись дыхания либо дыхательных движений грудной клетки. На пневмограмме можно установить частоту, силу и ритм дыхания, также продолжительность фаз вдоха и выдоха. Это процедура и это исследование, оно может судить о вентиляции легких. Оперативные методы, они включают в себя трахеотомию, это трахеопункцию. Она позволяет оценить функцию органов дыхания. Также физиологические методы используются для диагностики. Это у крупных животных. Значит, например, проба с нагрузкой. И там подсчитывают частоту дыхательных движений у крупного животного в покое. Затем, у собак можно у крупных сделать, да, затем, когда после прогонки небыстрым шагом, да, рысью, там, в течение 10-15 минут также подсчитывают количество дыхательных движений. У здоровых
дыхание учащается до 20-24 минут, мы говорим о штах, и возвращается к исходному уже нормальному дыханию через 7-10 минут. Если идет при функциональной недостаточности дыхания, частота увеличивается до 45, и она не возвращается в течение 20-30 минут в норму. Следующее, это есть метод исследования флегофония, либо трахеальная перкуссия. Применяет этот метод для оценки физического состояния легочной ткани и дифференциальной диагностики группозной пневмонии от эксудативного плеврита. Проводится, значит, двумя врачами. Один человек, который, один специалист, он помощник, да, допустим, ассистент, наносит ритмичные умеренные силы короткие удары по приложенному к трахее плесиметру. Другой уже оценивает силу проведенных перкуссионных звуков посредством аускультации грудной клетки. Также есть основные синдромы болезни органов дыхания. К ним относится синдром инфильтративного уплотнения легочной ткани. Это еще по-другому называется легочная инфильтрация. Является патологическим состоянием вследствие проникновения в ткани легкого и накопления там жидкости. Значит, пропитывание тканей происходит только жидкостью именно, без примеси каких-либо клеточных элементов. Чаще всего это при воспалении легких. Значит, клинические признаки при инфильтрации это будет одышка, кашель, лихорадочное состояние животного, альвеолярная крепитация на вдохе и сухие влажные хрипы отмечаться. В начале развития будет кашель сухой, в начале развития болезни, а потом он уже становится влажный и выделяется слизь, слизисто-гнойный эксудат. Иногда может быть с кровью. Значит, такой синдром наблюдается при острых хронических пневмониях, грибковых паразитарных заболеваниях органов дыхания. Это может быть при аллергической реакции и инфекционных заболеваниях. Ну и, соответственно, при развитии, если не лечить заболевание, то это все осложняется и развивается сердечно-сосудистая недостаточность. Следующий синдром – это синдром скопления жидкости в плевральной полости. Является это клинико-лабораторным синдромом. Значит, также скапливается жидкость в плевральной полости. Является это следствием поражения выстилающей плевры или если идут общие нарушения водно-электролитного баланса в организме. Значит, симптомы скопления жидкости в плевральной полости это будет притупление перкуссионного звука на грудной клетке, смешанная одышка с преобладанием абдоминального дыхания, цианоз слизистых, набухание еремных вен и шум плеска можно услышать. При трахоцентезе, если проводят, то будет эксудат, трансудат, кровь также будет, либо хилезная жидкость. Развивается он при эксудативном плеврите. Это тоже у сельскохозяйственных животных. У КРС, там, свиней и лошадей. Гидроторакс, хилоторакс и гемоторакс. Значит, в свою очередь гидроторакс может быть следствием, как вызванным в ответ на сердечную недостаточность. Также синдром следующий у нас расширение легких. Это когда повышается
значит, количество воздуха в легких увеличивается. Является также патологическим состоянием, характеризуется расширением воздушных пространств легких, либо междольковой соединительной ткани при проникновении в нее воздухом. Развивается синдром, этот синдром, значит, включает в себя такие симптомы, как респираторная, либо смешанная одышка. Грудь бочкообразная может быть, животное, да, если это патология будет встречаться. Также будет отмечаться сухой и влажный кашель. И слышен будет громкий коробчатый перкуссионный звук. Также будет наблюдаться ослабление везикулярного дыхания. Развивается такой звук при хронической альвеолярной эмфиземе легких. Это может быть у более таких рабочих животных, например, у охотничьих собак, либо у спортивных лошадей. Также такой синдром может возникать как осложнение при воспалении стенотических и спастических поражений гортани бронхов и при хронических пневмониях. В принципе, по звуку все. Но также, например, синдром скопления жидкости может быть при таком, когда уже идет вторичная, да, проблема с дыханием. Это может наблюдаться при заболеваниях печени и если протекает, допустим, анемия у животного в тяжелой форме. Это тоже может быть при нефротическом синдроме. Вот это все у меня. Когда используют функциональные методы исследования дыхательной системы, то там можно провести два метода исследования, и один применяется как раз-таки для исследования органов дыхания. Это вот проба с физической нагрузкой, которую, например, на лошадях. Чаще всего как раз-таки она для лошадей и разработана. И есть вторая проба, это проба с апноэ, она исследуется именно при сердечно-сосудистых заболеваниях, применяется. И в всех клиниках, в которых есть хороший рентген, и, в принципе, может быть флюорография, то животным делают при диагностике флюорографии. Не, все, если, в принципе, понятно все, то я никого задерживать не буду. Пожалуйста, тоже спасибо. Не задерживаю тогда, всем хорошего вечера.